Здравствуйте, мои дорогие! Я снова рада видеть вас на своем канале. Ну что, девчоночки, сегодня новый урок. Поехали! Сегодня мы с вами продолжим рисовать десятилетней давности работу. Вчера мы на ней сделали коррекцию, вы ее видели. Если вдруг не видели, вернитесь на канале на ролик позже. Сегодня же будем рисовать дизайн. Как я уже говорила, любимое мамино сочетание – это сочетание черного и золота. Эту работу мы делали тоже на маме, делали ее 10 лет назад, за 10 лет ничего не поменялось, поменялось только то, что я умею рисовать более тонкие и аккуратные линии. Но в этом дизайне даже не так важна тонкость линии, как важна скорее чистота ее выполнения. Итак, поверх наших готовых ноготков рисуем черной красочкой абстрактные узоры, которые у нас состоят из пересечения ровных линий и каких-то спиралек. Вот нам нужно одновременно свести с собой и линии, и спиральки. Мизинчик я постаралась максимально повторить из той работы, которая у меня была. Остальные пальчики уже дорисовывала немножечко по-другому.
Кое-где по нашему дизайну пробегаемся белой красочкой для того, чтобы подчеркнуть объемы и сделать ее немножечко поярче. Перекрываем ноготочки финишем, и в принципе на этом наш дизайн готов. Но у нас же на картинке есть лепка. Как я говорила, с лепкой 10 лет назад у меня как раз только-только завязывались отношения. Вот давайте посмотрим, чем же наши отношения за 10 лет обернулись. На самом деле предыдущую лепку я делала акрилом, но, к сожалению, у меня сейчас закончился мономер, поэтому будем делать лепочку гелем-пластилин. Вот раскладываем гель-пластилин таким образом, чтобы у нас получился цветочек. Я максимально постаралась повторить тот цветочек, который у меня был предыдущий, но если бы я его делала один в один, то ничего бы не изменилось. У меня бы точно так же было бы очень много лепестков и совершенно не собранный цветок. Поэтому я собрала цветочек в тот, который я умею делать сейчас. Ну а поскольку в предыдущей работе я также использовала всевозможные тонировки, только тонировала в желтый цвет, который слился с основными моими ногтями, в данном случае я решила немножечко затонировать в более темные оттенки. Тонирую при помощи красочки, разведенной с финишем. Сначала темным цветом прокладываю тени в серединках своего цветочка, и потом, соответственно, мне нужно будет вернуться и проложить более светлые оттенки. Я размазываю немножечко белый цвет по кончикам лепестков и потом тонкой кистью конкретно по самым острым граням расставляю белые тонкие линии. Вот, собственно говоря, и все. Вот такие ноготочки у нас получились. Надеюсь, вам было интересно, надеюсь, вам понравилось. Попробуйте обязательно поучаствовать и для себя найдите свою старую работу и постарайтесь ее повторить.
Я же на сегодня с вами прощаюсь. Завтра у нас будет еще одно повторение десятилетнего дизайна, только уже совершенно другого и на второй руке моей мамы. Поэтому не забудьте подписаться на мой канал, чтобы не пропустить. Увидимся завтра. Пока!